Лежишь, пушистик. А где друг? Спишь? А друг вон там. Идем кушать. Пушистое недоразумение. Иди к себе, иди. Сначала Дэнка кушает. Денчик, привет. Надо чашки опять помыть. А он их быстро пачкает. Мой, не мой. Чего, пойдешь сегодня помогать? Или тут будешь тусить? Зевает, сонный. Можно. Так, мы с вами выпускаем животных. У нас есть работенка. Нужно подготовить курятник. Курятник под цыплят. Будем готовить тот, который с краю. Самый крайний, который почистили. Самым последним. Надо туда перегородку, которая у гусиков была, перенести в угол какой-нибудь. Сено закинуть. Ну и все, в принципе. Пока все. Чтобы я мог взять цыпляток, привезти сразу, выпустить туда под... А, лампы надо перевесить. И готово. Что-то я надел кофту, ребят. Думал, холодно, 14 градусов. Плюс дождик прошелся. И обещают через 2 часа опять дождь. Пускай пока тут торчит. Посмотрим корм обязательно на прудике, съели или нет рыбки. Мя-мя. Здрасте. Опять воду открыли. Ну что вы за люди такие, а? Что за безобразие? Нюх, привет. Почему хулиганите? Ну что это такое? Я же вам специально вчера. Я их накормил, сено закинул, воду дал. Вот, целая была вода. Нет, вот кто-то своим маленьким ротиком открывает. Че, идем гулять? Малявки, привет. Привет, это пиявки. Пиявки, малыш. Привет. Рожки растут. У всех рожки маленькие. Привет. Крестик, мальчик. Я их уже даже не различаю. Да? Ушко посмотрю. Все нормально. Вот рожки. Маленькие рожки. Не должны рожки расти у вас. Крестик, мальчик. Нюх, привет. Привет, Зевс. Чего, Нюх? Ого. Сколько мордочек. Это Цезарь, вот этот. А копытка, это шоколадка. А цвет другой, видите, стал. Это пиявка, это Машка. Машка, вон у нее ушко. Ай-яй-яй, не тяни, не порви. Иди сюда. Иди поглажу тебя. Чего боишься? Это карамельки девочка. Так, чешется. Подожди-ка, а где малявки? Малявки опять вышли одни. Крестик, девочка. Больно. Стоит больно, ты чего? Белоснежка, вижу ее. Не бойся. Привет. Это ириска такая облезлая. Кто-то меняет Нюха. Нюха хочет ласки, хочет внимания. Нюха всегда хочет внимания. Она самая добрая, самая общительная и самая клевая. За маленьких не переживаю. Привет. Это Копыткин. Вот это Копытка. Смотрите, какие у него рожки. Копытка, а ты в кого пошел? Что за рожки? Я не понял. Что за дела? Рогатые овцы мне не нужны. Черненько, привет. Стричь будем тебя попозже, не переживай. Ага. Иди сюда. Вот этот классно будет баран. Вот этот и кто там? Цезарь. И, конечно же, Зевс. Они три будут шикарно. Она полиняла вся. Крестик девочка. Худенькая, стройненькая, косулечка маленькая. Вот. Не надо ее стричь будет. Короче, линяет. Вот этих жду. Вот копытка идет, видите? Ждем, пока малышня. Если они все сейчас начнут линять, то вообще шикардос. Девочки должны линять. Вот Машка должна полинять. Белоснежка должна полинять. Малявки, идемте за малявками. Ты пришел, Бенни? Так, малявки сами выходят. Это уже просто не первый день, когда малявки вот здесь через отверстие пролезают и идут на поле. Идут на поле, возвращаются. А вот они где-то. Вы слышали? А вон они. Сами по себе кушают травку. Но не ночью, конечно же. Они выходят утром. Малявки!
Привет, липучка. Привет. Привет, маленькая, хорошенькая липучка. Привет. Растете пока потихоньку. Хорошенькие. Иди, липучка. Эй, аккуратно. Вот им надо через дверь выходить, да? Очень смешно. Посмотри, там забора нет нигде. Возвращаются они вот так. Все, идем. Идем вместе с ними. Провожу их немного, сам убегу потом. Да, забор надо будет уже разбирать скоро. И резать столбы по уровню. Так, я побежал, пока липучка не пришла. Все вроде. Отвязался от них. Так, они накормлены. Петь, привет. Чего здесь стучишь? Идем. Вы знаете, он одиночка. Со своей подругой гулящей. Гулящей не знаю где. Он с ней только дружит. К этим не ходит. Привет! И вам привет! И тебе привет, Петя. Петя добрый. Выходите, Жорики. Сейчас посмотрим, как там гусики сначала. Ага, съели корм? Нет. Так, вот лампу одну у них украдем. Да, гусики? Вода у вас есть? Все, здесь загадили. Ой, да как прибежали. Здрасте. Здрасте, гусята маленькие. Сытые. Травку не доели. Вот дощипывайте, что там есть. Гулять хотите? А я не знаю, что я буду делать сегодня. Брать вас с собой или нет? Я все равно здесь буду ходить. Так что сидите тут. Могу всех выгнать и их выпустить вот сюда, пускай ходят, бродят. Да, маленькие? Будете ходить, бродить? Водичка у вас есть, корм у них есть. Смотрите, как выросли, гигант. Вот этот маленький вообще большой стал. Надо убираться, конечно, у них здесь. Ну ничего, пускай доедают корм, потом разом уберу. Их тоже надо переселить куда-то. Оставить открыто? Нет, наверное. Жорики еще зайдут. Вот все вышли, индюшки. Индюшки молодцы, быстро приучились выходить. Как загадили здесь всю кормушку. Я их перестал здесь кормить и перестал чистить это все дело. Раньше каждый день приходилось чистить. Вот такого не наблюдалось. Тихо, тихо. Бенни научился обходить, что ли? Сейчас он получит от нее. Ого, защипали. Правильно, нельзя, Бенни. Нельзя. Нельзя. Вот так тебе и надо. Кыш, Бен, нельзя. Быстро выходи. Вот Бен получил. Хорошо не огрызается. Не лает, не пугает. Охраняет. Молодец, гусь. Охраняй ее, правильно. Умничка. Вот это мне нравится. Видите, как они как сплоченно все. У тебя там нет маленьких еще? Да не бойся, я же не Бен. Я хочу посмотреть, никто не пищит у тебя? Нет, никто не пищит. Все. Подождите-ка секундочку. Проклюнулся? Укусила. Нет, все нормально. Никто не проклюнулся, пускай сидит. Охраняет. Гусак молодец. Чего, Жорики? Куда пошел? Длинная шея. Здрасте. Здрасте. Очень смешные они. Длинная шея. Идем гулять. Идите на прудик. Ну или куда вы там ходите? По своим страусиным делам. Вот все. Посмотрим, высохло или нет. У меня, я не заказал шашку, опять йодовую. Опять нарушаю все. Ну здесь чистенько, сухо. Нету здесь ничего, закрыто же было. Так, в этот угол я их посажу пока. Побольше, потолще. Толще сено. Бенни, а ну-ка ишь. Потолще слой сделал. Потому что здесь розетка как раз удобно. Одну лампу и две лампы повешу. Ого, вот что произошло. Вот так вот надо между собой как-нибудь рейкой, что ли, скрепить. Здесь все утеплено. И, кстати, здесь прохладно. Хотел разобрать. Может быть, сниму, чтобы света было побольше. На улице уже ночами тепло теперь. Бенни, пошли. Чистенько, хорошо. Угол
Отдадим угол маленьким. Вот такой примерно. И будут тусить. А потом уже вот по всей. Так, это, наверное, надо вытянуть сразу. Это здесь не нужно, индюшкам точно. Мне еще, кстати, стойки надо кидать, усиливать. К зиме надо готовиться. Но это... Ладно. Я всегда говорю, что это не горит, а потом говорю, что не успеваю. Подожди, Бенни, вытянем это. Жорики, как инспекторы. Они слышат что-то такое незнакомое, и все. Выходят сразу посмотреть. Вот он пришел. Вот сюда, может, куры нестись будут. Вот пускай стоит здесь. Или индюшки, кстати. Не будут бросать. Бен, пошли. Выходи. Тюк один закинем, раскидаем и готово. А может быть 2. Почему сюда? Здесь убирать потом удобно после индюшек. А индюшки будут гадить ого-го. Маленькие бройлеры. Они там все загадят. Будут жить потом вот здесь. Индюшки. Бройлеры. Им трава не нужна, я им буду так закидывать с машинки. А что это такое? А, дождь же был. А почему, ладно, течет тогда? Почему течешь? Здесь вода не собралась даже. Идемте посмотрим на прудик. Я вчера ездил в поселок, ребята. Обычно я не слышу этого скрипа. Я знаю, что он есть. Скрип подвески. Но вот прям отчетливо не слышал. А потом в какой-то момент открыл окно. Без кондиционера ехал. Ребята, там такой скрип стоит ужасный. Надо прошприцевать пока. Капец какой громкий. О! Но это я еще сильно не могу поднять его. Тяжелый. И здесь. Соленблоки. Вот здесь. Не могу приподнять просто. Когда едешь, капец, вовсю. Все, что можно, скрипит. Надо шприц. Какое-то густое масло очень. Моторное. А, есть у меня такое густое. Это трансмиссионное. ТАТ-17, по-моему, или ТЭП-17. Ну, короче, очень густое. Шприц, аккуратно иголочку и в пыльник. На какой-то машине у меня так было. Я не помню. И вот этой процедуры хватало на год. На год и иногда даже на 2. Ну, короче, надо смазать. Не хочу пока менять. Они есть, не очень дорогие. Я их закажу просто, как колодки с дисками. Ну, я пока, видите, собираю все запчасти. Они не сразу мне даются так, что можно раз заказал и привезли. Потихоньку. Вот сейчас доски надо заказать. Куб стоит дорого. Плюс песок надо заказать. Позвонил, ну, опять позвонил в другую контору уже. 6500 сказали, стоит куб песка. Представляете себе, обычный песок, куб 6500. А мне нужно КАМАЗов 5. То есть уже ты 30 с чем-то тысяч только на песок. Это же кошмар. Ну, пока один возьму, 2 КАМАЗа. Это либо забор, либо песок. Почему песок? Потому что бактерии скоро приедут. Надо туда повозить его. Бактерии насыпать на подстилку в овчарню и песком засыпать, и все. Потому что сейчас начинает уже, я вижу, ну, вода, плюс они туда мочатся, запах неприятный образовывается. Уже начинает как-то работать эти бактерии. А нужно, чтобы они под песком просто вот замерли. Законсервировать немного. Есть у меня не песок, а грунт обычный. Но это не то. А, я корм хотел посмотреть. Вода стала светлее, ребят. Там уже видно дно водопада. И уровень, конечно же, упал. Нимфеи. Я уровень не хочу сейчас пополнять. Жду, когда немного прорастут нимфейки. Сейчас вот им тепло стало. Они на поверхности. Должны оказаться вот-вот. Ну, вон те, я думаю. Вот эти, наверное, еще долго будут расти. Все-таки здесь холодная вода. Ну, там хорошо растут, видите, малявки. Вчера в окно смотрел, уже второй листик там потянулся. Что думаете, съели, не съели корм? Или не голодные еще? Вообще все подчистую слопали, ребят. Вот вам и голодушники, вот вам и рыбы, которые нет. Подчистую все схомячили. Ну все, не кормим тогда, вечером придем. Силикон вчера надел на удочке опять. Вечером придем, силикон закинем. Слопали. Так, осетр, я забыл про осетра. Так, что ты там ешь? Сетренка, что ли? Или воду пьешь? Нельзя, Бенни.
Что бы там ни делал, все равно нельзя. Так, идемте по берегу пройдем, посмотрим, кто вчера утащил. Может быть, не осетр, может быть, карп взял приманку. Монтаж. Вот что с шлангом стало. Я думаю, что это Жорик. Я же говорю, он как-то близко слишком стал. Прибежали. Так. Ну-ка, лети. Чистенький, пока пойдет. Нельзя, нельзя, Бен, эй. Ну сразу заработал, надо было тебе, пускай он утонет, а сейчас фиг его остановишь. Нельзя, Бен, нельзя. Остановись уже, когда не надо. Все, пускай утонет, воздух идет. Эй! Колокольчиком понравилась игрушка. Надеюсь, не съедят. Ну и чего ты не тонешь? Ну, потому что воздух набрался и там в мембране, и в шланге. Ну, вроде бы осетра пока не видно. Ни осетра, ни карп. Всплывет, наверное, завтра. В прошлый раз, когда я поймал рыбу карпа и крючок вот оставил, или не оставил, я не помню, короче, что там было. Он всплыл, по-моему, через день. Нельзя, Бен, нельзя, не порти это. Будешь стоять? Так и будет плавать теперь, пока не спустишь. Нельзя, это не игрушка. О, нету, грузика нету, порвалась, сгнила, а вот поэтому я не утонул. Ёшки, надо искать какой-то груз, железяку. Вот тебе и обслужим пруд заодно. Либо камень привязать. Ну вот, железка, не знаю, сгнила, не выдержала, поломалась. Камыш грызут. Это не нимфеи случайно? Очень... Нимфеи! Ребята! Как она разрослась! Нимфея, гигантка, посмотрите! Все-таки перевернули. Посмотрите, это нимфея. Блин, это жорики, конечно же, жорики. Вот здесь растет. Она шикарно себя чувствует, кстати, на плаву. Комар! Шикарно себя чувствует. Корешки он пускает. Ах ты. Ребята, вы знаете что? Это не та нимфея, которую я высаживал. Я вот такие гиганты не оставлял. Вот такие большие корни. Я бы их порезал. Это какая-то старая нимфея, которую я когда-то куда-то посадил. И, видимо, закидывал удочку, донку. Может быть, задел и вытянул. Либо вон ту, которую поломал. Может быть, это она. Так что вот, нимфеюшка. Я ее брошу в камыш. Вот сюда. Чтобы ее туда-сюда не мотало по берегам, чтобы была в одном месте. Потом я ее посажу куда-нибудь. Угу. Красавица. Вообще, я знаете, что бы сделал? Я бы пруд спустил на метр. Да, на метр. И вот там по берегам бы высадил дикие. Вон те, которые я в канистр высаживал, которые я покупал первые самые, не сортовые, а вот именно дикие. Все дикие я бы вот здесь высадил по берегам, вон там высадил бы. Но это надо на метр отпустить. Может, сделаем так? Может, спустим пруд? Погода-то хорошая дальше. Я видел, там 25-26 градусов. Сразу посадим, как надо, в грунт. Вот, что я с собой понес. Надо, кстати, походить, посмотреть. Вот вам и нимфея. Вот здесь ямочка хорошая. Здесь точно никуда не денется, но при этом будет всегда в воде. Вот так вот все. Будем знать, что она здесь. Нельзя, ну, Бенни, вот тебе все надо, да, увидеть? Вот сюда лучше. Там поглубже будет, вот так. Все, пускай валяется. Больше нету. Надо почистить пруд, посмотреть. Это не из канистры точно, она слишком большая для канистры. Так, вот листик нимфеи. Надо так и сделать, ребят. А потом опять заполнить. Кстати, можно, знаете, как посадить их? Вот
Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вот так вот по берегам, вон там. И в грунт. Сразу в грунт. Здесь обычно не спускаются жорики никак. И вот здесь они не спускаются. Туда не надо, да. Там, конечно же, они будут лезть. Так они будут вот так расти потихоньку в грунте. Никаких канистр не надо будет. А сортовые, которые я заказывал, дорогие, они, конечно же, пойдут туда. Что, спускаем? Прям сразу, чего мелочиться? Подъедем давайте. Вот это надо вытянуть, до этого уровня спустить. Кто-то там переживает за икру, за малька. Я совсем не переживаю, потому что их и так много. Мне эта икра не нужна. И мальки тоже пока не нужны. Сейчас вот эту кучу всю спустим. Сегодня спустим. Завтра залезем в пруд. Завтра, по-моему, плюс 24. Давайте я пойду сначала железку возьму вот для аэрации. Посмотрю заодно прогноз погоды на несколько дней вперед. И потом уже будем спускать пруд. Если увижу, что завтра тепло, он спустится примерно за час, наверное, может быть меньше. Сейчас как хлынет туда через сотую трубу вода. И все. Можно, наверное, сегодня даже зайти аккуратно, достать их и посадить. Да, всю дичку рассадим вот так вот по берегам. И не будет мешаться, и забудем про нее вообще. Сама будет уходить. Уровень будет всегда такой. То есть не меньше. Сама будет уходить под воду зимой и зимовать. Метр отмерить, а вот у нас уровень есть, и все. Бенни, пошли, хулиган. Ого, ребята, да сейчас польет. Ничего. У нас работа там и с машиной. Если что, машину можно в навес загнать. Спускаем. Завтра 23 градуса. Послезавтра тоже тепло. Сейчас спустим и, возможно, может быть, сегодня заняться. Сейчас спущу его и электроды наделаю. Повтыкаю растения. Почему раньше не делал? Вот, кстати. Потому что не знал еще, что нефей можно купить через Озон. Во-первых. А во-вторых, я ушел. Я хотел вот эти дикие делить, высаживать. Но все дикие буду именно так и теперь высаживать. От них потом через 2 года опять спущу пруд. Ой, куда я пошел? А, вот это сделать. Спущу пруда, от них потом разделю половинки, прямо на месте, не выкапывая. И буду вот так вот высаживать по берегам. Пускай растут по берегам. Так, вот этот кусок примотать вот сюда опять. И на года 2 хватит. Вот так. Почему не делаю забор? Потому что, ребята, там не только дело в заборе, в сетке, в прожилинах, в сварке. Там гипер много чего надо. Я же посчитал, я же знаю, сколько мне денег надо. Чтобы забор сделать, это минимум 100. Плюс доски сразу, потому что часть забора будет навес. Вот эта часть. И с той стороны еще будет навес. Это значит, надо брус покупать 150 на 150. Плюс сетка дорогая. 1000 рублей стоит одна секция. 10 таких секций, 10 тысяч рублей, только 25 метров. Столб один 800 рублей. Вот смотрите, сколько всего надо на забор. Легче сделать пруд. Если сейчас начну делать забор, просто останется он незаконченным. В итоге я ничего не смогу сделать. Ни пруд не доведу до ума, ни забор толком, ни навеса не смогу построить. Это я отложил. Отложил пока в ящик. Я думаю, что я успею сделать все. Да и говорил уже не раз. Я вижу, что просто пишут опять на YouTube. Но стараюсь не читать вообще комментарии. Почему так, почему вот так. О, сразу утонул. Можно было подальше швырнуть. Вот там нормально. Все, забулькало, заработало. Спускаем. Снимаем просто трубу тогда. Можно ее наклонить. Спустить. Можно снять. Давайте. Сейчас посмотрим, как пойдет. Доедем. И видно будет. У меня сейчас цель это закрыть долги. Закрою кредиты, потом забор вот есть и жил, ничего страшного, пока держится. Кое-где, правда, его нет. Для меня это не критично. Сейчас лето, сезон, мне хочется сделать пруд. Пруд, нимфеи, все, что связано с летом. Кто-то занимается огородом, кто-то занимается, видите, у кого есть пруд, прудиком. Я же не должен делать то, что вам хочется.
Я делаю то, что мне хочется, живу как мне хочется, как мне нравится. Стоп. Оп. Давайте пока попробуем наклонить и все. Куда попер? Может сюда наклонить? Давайте. Тяжело как-то идет. Вот все, пошло. Вот это я понимаю слив, да? Самый низ. Ого, как всасывает. Конкретно. Потекло. Река. Так хочется посмотреть на него. Какой он был страшный. Сейчас, кстати, спустится, и вы посмотрите, какой он был раньше. Сантиметров, если 60 останется, уже хорошо. Еще сантиметров 20, и я смогу посадить. Даже если вода будет, смогу посадить уже нимфеи, как мне надо. Ну, с таким напором, ребята. А, кстати, надо плот зафиксировать, а то опять останется где-то не там, не тут. С таким напором он через час уже спустится. Заполнял я его, конечно, очень долго. Вот этот момент жалко немного. Бензин и воду. Но ничего страшного, после заполнения он был чистый. Чистой водой с глубины заполнился. И сейчас вся муть, вся грязь уйдет, наверное. Вот так работает перелив. Шикардос, да? И сразу туда в прудик. Заодно и проверили. Вообще класс. Все. Пока не полил, идемте. Сено перетащим, перекрутим лампы. И машиной займемся. О, барашки вернулись. Молодцы, почувствовали, что дождь пойдет. Посмотрите, как затянуто. Вообще шикарно, наконец-то. Вот это поле надо давно пролить. Клевера нет. Все вернулись? Ага, вернулись отдыхать. Григорий, привет. Ну, отдыхайте. Маленьких слышу, маленький на месте. Так, сначала крепеж. Ну вот такой будет, под лампы. Чтоб там не разбирать, просто лампу снять и перевесить. О, кура, ряба. Вот ряба молодец, облюбовала уже. Так, лампы будут висеть вот здесь. То есть на одном крепеже, где-то вот тут. Так, вот здесь. Но здесь, по-моему, балка идет. А, нет. Ошибочка, ничего не идет. Так, одна будет здесь висеть, вторая будет висеть. То есть вот эту часть и либо сюда, либо лучше вот сюда, наверное. Так, в бок. Здесь никак не закрепить, да сразу. Ладно. Вот так тогда. Потом, если что, перекрутим. Все, можно тащить лампы и вешать. Жорики, это не ваш домик, не переживайте. Все работает, все нормально. Можно выключать и тащить сено, раскидывать для перегородки. Не трогай ничего. Самый любопытный, что ли? Уходи. Так, я раскидываю пока сено. Сейчас расчихаюсь, опять аллергия начнется. Что поделать? Надо подготовить. Или сейчас, или потом все равно чихать буду. Лучше сегодня. Здесь не очень толстый слой нужен. Но все равно 2 тюка принес. Вот здесь сделал потолще. Там, где они будут жить первые несколько дней. Готово. Пускай лежит. Вот здесь цыплятки будут жить. Маленькие. Если вдруг станет холодно, у меня есть прозрачный шифр. Вот здесь кусок валяется. Вот этот кусок надо открутить. Можно часть накрыть. Там будет нагреваться и тепло все. Ну, короче, это не проблема, я думаю. Здесь и так будет тепло. Я думаю, что им достаточно будет и под лампой. Морозов нет, холодов нет. Да, действительно, брудера у меня нет. Но опыт показывает, что если достаточно тепло под лампой, то прекрасно все растут.
А главное корм. Хороший корм. И тогда никаких проблем не должно быть. Единственное, что меня смущает, это заводчик, у которого я заказал. У него очень много неоплода было. Неоплода по яйцам. Потому что один раз уже звонила и говорила, что ну, хотите перенесем на 15 число, например, июня. 15-20 числа. Будет новая партия. Ну, что-то там у них не получилось с инкубатором. Только за это переживаю, что может быть как-то некачественный цыпленок. Ну, посмотрим, ладно. Немного же. 60 штук. Ну, дождь пошел. Так, я пойду выпью таблетку какую-нибудь, попшикаюсь. Аллергия все-таки началась. И посмотрим, что там с прудиком. И машиной займемся. О, как пруд. Упал. Вот здесь прям заметно, на этой горке. Течет? Течет. Минут 40 прошло. Но там все наполнилось. Потихоньку переливается сюда. Так, а вот я вижу уже оранжевую трубу. А тут немного осталось. Кстати, по высоте прям устраивает. Будет хорошо нимфеям. Быстро будут прогреваться, быстро будут расти. Видимо, придется колесо все-таки снимать. Так, о, как скрипит. Так не подлезть. Я там немного разобрал, чтобы заехать задней частью. Так, ждем, поднимается. Поднимаем еще выше. Посмотрим, может быть, без снятия колес получится все сделать. Кондишн пока выключаем. Поднялся. Давай еще. Вот, заскрипел прям. Поднялся. Все. О, как скрипит. Это еще здесь кочек нет. Слышно вам? Это вообще кошмар какой-то. Едешь. А ну в машине не слышно вообще вот этого звука. Окна закрыты, когда кондиционер. Что там, коробки? Ну, коробки я специально вставил. Не скрипи, подожди, посмотрю. Так. Ну и где этот цилинблок? А, вон там. Нет, надо снять колесо. Снять колесо, и все будет удобно. Подлезть. Вот здесь он. Вот он. На этом болте видно вам, нет? Короче, не подлезть так. Может, вот здесь еще скрипит. Я думаю, сейчас снимем колесо и поймем, где да что. Вот сейчас, наверное, будет скрипеть, смотрите. Здесь. Капец. Красить надо, ремонтировать. Ржаветь начинает. Спускает, спускает. Да, он равняет его по горизонту, посмотрите. Вот на один уровень выровнял. Молодец. Вот здесь красить надо крылья, это больные места. И багажник. Больное место вот здесь, крыло. Надо отдавать куда-нибудь, чтобы покрасили нормально. Вот эти все части. Я уже который год хочу яму сделать. Еще никак. Была бы яма, сейчас бы не пришлось ничего снимать. Так, здесь у меня есть квадратик. Вот такой. Да, домкрат не держит. Вот этот под замену, наверное. Хотя не знаю. Начал скрипеть, где он там. Домкрат отпускается, он
скрипеть начал. Может, вот здесь скрипят вообще. Хотя не думаю, я думаю, что это плавающий. Вроде на форумах пишут, что плавающий. Датчик положения кузова, вот он, пластиковый. Послушай, где трахтит. Вот здесь вот, сюда вот прям вот аккуратно надо подбираться. Вон там пыльник вижу. Это он скрипит. У всех, по крайней мере, вот, и на... Ого, аккуратно, ты не сеть. У всех на бэхах, я читал, скрипит он нижний. Подставку бы какую-нибудь поставить, да нет, нечего. Баллон какой. Чистенький, кстати. Только что уведомление пришло с форума, человек ответил. Я спрашивал, ну как, скрип прекратился или нет после этой процедуры. Говорит, 2,5 года полет нормальный, ничего не менял. Шприц, иглу взял вот такую побольше, потому что масло давить тяжело. Родной. Вот такая железная, она как раз как родная встала. Говорит, не обязательно густое брать, можно, говорит, обычным. Он обычным моторным смазывал. Ну давайте попробуем. Я хотел ТАТ-17, оно погуще. Да, 5 литров. ТАТ-17. Попробуем набрать. Жизненькая, знаете. А еще можно, кстати, прогреть. Ого, как тяжело тянется. Я попробовать хотел. Да, через такую иглу, конечно, тяжело. Ну, тянется, а значит и выдавить сможем по чуть-чуть. Вот так. По чуть-чуть. Все. Можно наполнять. Тут сначала снять. Там, говорит, немного надо. Сразу, видишь, потечет. Молодцы все-таки на форуме. Хорошо, когда вот люди помогают, общаются, делятся. Так. Боишься уколов, Жорик? Буду шприцевать сначала низ, потому что туда фиг доберешься. Вообще не знаю, как добраться до него, до низа. Ого, перекосило. Ты тут держишь вообще, нет? Ты где там? Нет, не держит. Сейчас приподниму и вколем. Чуть-чуть назад. Вот так. Целый шприц, ребята, почти туда спустил, и ничего нигде не потекло. А делал вот так. Вот сюда под пыльник. Немного вон туда. Сейчас покажу, в принципе. Вот так. И вот так вот вдавливал. С одной стороны. Это вам просто показать. Все. Вот так. Ну, отпишусь, завтра поеду в Озон. В принципе, буду снимать. Где-нибудь вот там по кочкам буду ехать. Включусь, покажу, перестал или нет. Сейчас еще с этой стороны хочу, нижней, прошприцевать. И вот с этой части тоже. Ага, с той стороны скрипит. Прошприцевал. Сейчас подвеску вверх-вниз, вверх-вниз. Может быть, первое время поскрипит, а потом не должно вроде. Вы знаете, тишина вообще. Все. Метод-то рабочий. Сейчас отпустим подвеску, самый низ поднимем. Вот отпускается. Вообще никакого скрипа нет. Ну, красотень. Посмотрим, насколько хватит. Ни разу ничего нигде не скрипнуло. Так что делаем вывод. У кого Range Rover, у кого BMW или вообще где-то есть плавающие сайлент-блоки и в подвеске есть скрип, шприцуем маслом и на какое-то время хватит. Я думаю, полгода можно будет поездить, пока запчасти не придут или не закажете, или пока немного финансово не подниметесь. Ну, нормально? Нет? Вообще? Надо будет поехать завтра и проверить. Ну, короче, так тихо стало, даже непривычно. Класс. Теперь хочу помыть фары от мошек. Мошки даже на мойке иногда не уходят. Средство взял давно, я его брал зимой, по-моему, еще. От битума, от следов насекомых. Вот сейчас быстренько пройдусь и по салону влажную уборку сделаю.
Конечно, химчистку надо делать.